Всем привет, меня зовут Артем Костерев, мне 15 лет от роду. Я занимаюсь профессионально плаванием, учусь делать трюки на электросамокате. Как бы это странно не звучало, но я хочу научиться делать трюки на электросамокате. Ну, как сказать, есть девушка, но... Ну, 15 лет, ну что вы хотите, девушка есть, конечно. У всех в 15 лет уже кто-то был, наверное. Но это не точно. Да, на самом деле мне близкие романтические отношения, я бы мечтал сыграть роль романтика или какого-то влюбленного, какого-то такого прям неженки. Ну, вообще хулиган, конечно. Но все равно это в моих мечтах. И надеюсь, это случится. А по мне что, сейчас не видно? Конечно, переменчивая. У меня ж пубертат. В основном играю, конечно, комедийные роли, да, и... Ну, в основном комедия, смешанная с драмой. Это, собственно, один из моих фильмов был, где я как раз был в главной роли. Это фильм Владимира Леникова «Мятежники», где я играл и веселого хулигана, и было немножко драма, где можно было даже поплакать. Фильм очень классный, в сентябре выйдет, всем советую посмотреть.